Предлагаю вам хотя бы одним глазком заглянуть за околицу и узнать секреты. А что же там происходит? Я выйду в ночь за околицу. По снегу пройдусь босиком, любуясь красивой луною. Я Бога спрошу об одном. Скажи мне, зачем существую? Скажи мне, зачем я живу? Скажи, почему я страдаю? Скажи, почему я смеюсь? Сейчас я стою на тропинке, ведущую прямо к горе. По лунной дорожке пройдусь я. Быть может, приду я к тебе. Прошу я тебя, помоги мне. Не дай затеряться в глуши. Устал мой ангел-хранитель по жизненным тропам нести. Устал он меня поднимать, устал за собою тащить. Прошу. За околицей дева молится и у неба просит любви. За околицей той знакомятся речка Талая, да ручьи. Что ж ты, милая, так доверчива? Он заезжий, стрелец-удалец. Ну а ты уже с первого вечера убежал бы с ним под венец. С каждым днем были встречи все радостнее, и с прохладой стыдливой ручья пригубила ты спелой сладости, бабью долю свою обретя. Будет доля та невеселая, он уедет, письма не пришлет, и пойдет по селу непутевая. Нагуляла где-то живот, скажут дома в сердцах, будь ты проклята, и пойдешь ты к реке в полусне, полыня посреди широкая, там спокойнее будет на дне. Но толкнет тебя теплой ножкою твой сыночек под сердцем твоим, и вернешься обратной дорожкою. Не одна уж пойдешь вместе с ним. Ждать не станешь ты чьей-либо милости, поднимать сына будешь одна. Попадет он потом в знаменитости, его имя узнает страна. Под годами, снегами отвесными побелеет твоя голова. Сын приедет с красивой невестою. Ты такой же когда-то была, только судьбы у вас не похожие, и любовь не всегда беда. У кого-то дожди прохожие, для кого-то небе звезда. За околицей дева молится, и у неба просит любви. За околицей той знакомятся речка Талая да ручьи. За околицей у речки выйду я встречать рассвет. Ты порадуйся, сердечко, краше света зорьки нет. Заиграют цветом росы, разольется запах трав. Ночка спрячет чудо косы, тишину молодых дубрав. В сон уйдет, забыв печали, и заблудится во снах. Снова заревые дали затеряются в цветах. Тих мой край, за околицей осень, желтый цвет приоделись луга, и дозорами снежную просень смотрит строго немые стога. Курят осени ладан костры, разбудили холодные слезы, на земную постель тишины по ночам прибегают морозы, и все чаще они сильнее по утрам холодят мою душу, словно не было солнечных дней, и не бегали дети по лужам. Песни громкие шепчут луга, унося звонким эхом по кругу, что придет скоро в край мой зима, спрячет землю под снежную шубу. Звонка песня за околицей, посумерничать идем. Я пуглива, словно горлица, но как сладко быть вдвоем. Он ходил вокруг да около, пересудов не боясь, был вчера залетным соколом, стал мне милый, светлый князь. К вечеру зорницы теплятся, луг туманен, пуст шалаш. Паутиная метелица щекоча пробудил блажь. Пробираюсь тайной тропкою, глаз приметливых стыдясь, для чего же птица робкая, зоркий сокол, светлый князь. И подружкам не довериться, покажи да расскажи. Два пути за околицей нашею на ладонь мою будто легли. Две дороги, судьбою мне ставшие, словно линии жизни мои. На одной повстречал я любимую, это ты, ангел мой, воплоти.
и дорогою этою длинною, и хочу лишь с тобою идти. На другую дорожку, над пропастью, я ступала только лишь иногда, наслаждался безумной юностью, но спасала меня ты всегда. Мое счастье, моя ты судьбинушка, я с тобою судьбу обману. Без тебя я еще бы мальчишкою на кривую дорожку сверну. Спи, моя звездочка, яркая, алая, спи, отдыхай, не тревожься, усталая. Мысли ненужные пусть успокоятся, сладкими снами пусть глазки закроются. Ночь на окошко навесила шторочку, месяц на небе расправил уборочку. Светом серебряным вьет за околицей, звезды на небе за месяцем водятся. Капает тихо капель у крылечка, лужица дрогнув выводит колечко. Руку поглажу твою, поцелую, спи, не тревожься, всем сердцем люблю я. За дальнюю околицей, за молодыми вязами, мы с милым, расставаясь, клялись в любви своей. И были три свидетеля. Река голубоглазая, березонька пушистая, да звонкий соловей. Уехал милый надолго, уехал в дальний город он. Пришла зима холодная, мороз залютовал. И стройная березонька поникла оголенная. Замерзла речка синяя, соловушка пропал. Пропали три свидетеля, три друга у невестушки. И к сердцу подбирается непрошенная грусть. А милый мне из города все пишет в каждой весточке. Ты не тоскуй, любимая, я скоро возвращусь. Промчатся вьюги зимние, минуют дни суровые, и все кругом наполнится веселой весной. И стройная березонька листву наденет новую, и запоет соловушка над синей рекой. Лук, околица, домишко, лай собаки во дворе, воздух свежим сеном дышит, растворяясь в синеве. Солнце залитого неба, веселится ясный день, топится с душистым хлебом печь, отбрасывая тень. Но укромное хозяйство на уют древесных стен, где давно не просыпался дух зыбучих перемен, жизнь полна укладом старым, невдомек ей суета. Лук, домишко, за оградой, да святая простота. За околицу солнце вниз пошло, как уйдет, как скроется, заберет тепло. Месяц рожок в небе вспыхнет ярко, милый дружок поцелует жарко. Им весенней ночи не страшна прохладность, страстью горят очи, в сердце любви сладость. Их любовь за бабушка голову скружила, словно дурман травушка милых опоила. Сколько ж лет промчалось, с ночки той, но помнится, тих объятий сладость, и око околица. Итак, мы заглянули за околицу. В будущем мы обязательно будем сюда возвращаться. Всего хорошего вам и вашим близким. До новых встреч!